Сегодня мы говорим о словах, которые вызывают у студентов трудности при произношении, независимости от их уровня владения английским языком. Первое слово, вот это вот, оно произносится по-разному. H, A, D, H, -T, но только не Aid. Вот это вот сочетание букв G and H почему-то заставляет студентов делать очень много смешанных ошибок. Запомним, что GMH почти всегда не произносится в английском языке, и у нас есть слово eight, которое означает восьмерочка. Идем дальше. Слово кровь. мы все знаем, что две буквы его всегда считаются как у, и большинство студентов, не задумываясь, говорят blood. А блуд это не блад. Потому что мы произносим это слово как блад, это исключение. Дальше мы идем к овощам. Вот прекрасный овощ, огурец. Иногда становится сюсюмбером, можете сами придумать, что это означает, но правильно, Cucumber. Дальше хит среди начинающих. Один либо оне, как они говорят. Запомните, это не оне, это one и всегда. Помните про блуд? Вот есть еще флуд, который в интернете очень популярен, но это не флуд, это флад, наводнение. Второе исключение на дабл Дальше хиты. Как вы думаете, что же это? Это не связано с пивоварением, хотя многие говорят, что это суслинг. Никогда. Это просто cycling, означает езда на велосипеде. И в продолжении темы, у нас есть бикукль или бисюкл, что меня очень бесит, потому что это bicycle.